Шумонет 100 – это шумогидроизоляция. Защищает от ударных шумов. Есть три основных правила монтажа этой шумоизоляции. Первое правило в том, что листы должны быть с нахлестом один на другой, и обязательно эти нахлесты должны быть проварены. Второе правило – это то, что шумоизоляция должна лежать не только на полу, но и заведена на стену. В среднем это 20-25 сантиметров. Здесь у нас 22 сантиметра. Этот материал заведен на стену. В последующем, когда зальем стяжку, лишнее отрезаем и обрабатываем герметиком. Третье правило. Все внешние и внутренние углы обязательно должны быть запаяны шумоизоляцией. Не должно быть открытых конвертов. Придерживайтесь трех этих правил, и ваша шумоизоляция будет работать.